Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амшейк Шара. Я и мои коллеги расскажем вам о главных событиях дня. Траурная дата. Сегодня в Абхазии вспоминают погибших в вертолете 14 декабря 1993 года. Миссия выполнена. Российские военные медики завершили свою работу. Мобильный госпиталь сворачивается, но страна остается в красной зоне. Карантин в Кварчале. В городе ввели ограничения в связи со вспышкой коронавируса. Администрация района призывает граждан не выходить из дома без крайней необходимости. Ранее Путина. В акватории Абхазии начался улов хамсы. 14 декабря в Абхазии отмечают День памяти жертв Ладской трагедии. В этот день, 29 лет назад, войска Госсовета Грузии сбили над горным селом Лата вертолет с беженцами из Кварчала, в котором заживо сгорели 87 человек, в том числе 35 детей и 8 беременных женщин. Останки погибших захоронены в городе Гудаута. Это одна из самых трагических страниц в новейшей истории Абхазии. Все люди доброй воли ужаснулись от содеянного, с болью в душе восприняли факт зверского убийства невинных женщин, детей и стариков. Народ Абхазии еще раз убедился, что имеет дело с настоящим фашизмом. По всей стране прошли мероприятия ко Дню памяти жертв Ладской трагедии в Гудауте, где похоронены тела невинно убиенных и установлен памятник. Президент Аслан Бжания, спикер парламента Валерий Кварча, депутаты парламента, члены правительства, главы администрации городов и районов, представители общественности, родственники погибших возложили цветы к памятнику погибших. Затем у мемориала жертвам Ладской трагедии прошел траурный митинг. Репортаж Гугуцы Вардания. Нет, убийца человеком не был. Это строки из стихотворения, посвященного жертвам Ладской трагедии. И действительно, сбить в небе вертолет, на борту которого находились только женщины и дети – акт бесчеловечности, акт геноцида. Они летели сюда, чтобы скрыться от голода, стрельбы и холода. Но этому не суждено было сбыться. Варварская жестокость врагов перешла все границы, переступила через все нормы понимания слова «человечность». 29 лет назад, 14 декабря 1992 года, земля содрогнулась от произошедшего. Вместо того, чтобы попасть в город Гудаута целыми и невредимыми, сюда были доставлены их сгоревшие тела. Тела женщин и детей, среди которых были и новорожденные малыши. Они навсегда остались здесь, в этой братской могиле, у которой обычно лежат игрушки, цветы и шары. 14 декабря вся Абхазия скорбит вместе с семьями погибших. У памятника жертвам Ладской трагедии представители всех районов республики, ветераны, школьники, родственники. Почтить память невинно убиенных сюда пришли глава государства Аслан Бжания, вице-президент Бадра Гумба, спикер парламента Валерий Кварча. Из блокадного города от Кварчал летели семьями, спасаясь от голода и холода. А для родителей главное было вывести в безопасное место детей. 29 лет назад две дочери и родная сестра Юлия и Сангулия сообщили женщине, что скоро приедут к ней в Гудауту на гуманитарном рейсе. Но их жизнь оборвалась в небе над селом Лата. Летом они гостили в Чулов у бабушки, но вернуться не смогли. Началась война. Мы с отцом в Гудаутах были, они у бабушки, у дедушки в Чуловах были, с Чулова, с Кварчала вылетели. Они на лето туда поехали? Да, они летом были там на лето. И вот решили выехать. Получилось так. Сколько лет им? 17 и 15 лет. Девочкам, сестре 30 лет, еще им даже не было 29 лет. Я ждала, конечно. Ну, письма писали, что выезжать хотим, мама, выезжаем. Но чувство ждала, радовалась. Ну, когда, конечно, сказали, упал вертолет, я уже 100%, конечно, догадалась даже.
Таких родственников, кто ждал, мечтал увидеть своих близких живыми и невредимыми, очень много. Выступавшие на митинге, посвященном памяти жертв Латской трагедии, отмечали, что народ Абхазии видел много горя. Но 14 декабря 1992 года – один из самых тяжелых и страшных дней в истории Отечественной войны. Российский военный вертолет Ми-8 после доставки гуманитарного груза, продовольствия и медикаментов в город Кварчал в 16 часов 27 минут взлетел в город Гудаута, имея на борту женщин и детей. Маршрут пролета проходил вне районов боевых действий сторон. В 16 часов 39 минут при пролете зоны, контролируемой грузинскими войсками, в районе грузинского села Лата вертолет был сбит с земли ракетой класса «Земля-воздух», в результате чего вертолет упал и взорвался. Все находившиеся на борту члены экипажа и пассажиры погибли. Без слез на эти фото невозможно смотреть. В Гудаутском госмузее имени Сергея Эдбар была организована фотовыставка, приуроченная к трагической дате. Ее посетил президент. Директор музея Гугуца Джикербар рассказала Аслану Бжане об экспозиции. Латская трагедия – одно из самых страшных и жестоких событий в истории человечества, которое, впрочем, так и не получило мировую оценку. Но для народа Абхазии 14 декабря 1992 года навсегда останется самой трагической датой в новейшей истории. И что бы ни случилось во все времена, памятник жертвам Латской трагедии будет символом несправедливости и жестокости любой войны. Белые шары сегодня здесь, у мемориала погибшим в Латской трагедии, как олицетворение надежды на счастливое детство, олицетворение надежды на светлое будущее, которое им так и не довелось увидеть. Гугуца Вардания, Алексея Гухава, Абхазское телевидение. В ходе осмотра экспонатов музея президент Аслан Бжане в беседе с руководством Госмузея отметил важность и необходимость сохранения исторической памяти. Мы всячески будем оказывать вам в этом помощь и поддержку. Это главная политика нашего государства. Нынешнее и подрастающее поколение должно чтить и гордиться героизмом своих отцов и дедов. И, опираясь на это, уверенно двигаться вперед, сказал Аслан Бжане. Президент обещал оказать помощь музею в размере 5 миллионов рублей. Глава государства и руководство Госмузея обсудили ряд проблем, существующих сегодня в учреждении. В Скворчале прошла церемония возложения цветов к мемориалу жертв Латской трагедии. В памятном мероприятии приняли участие руководство района, военнослужащие, общественность, школьники. Мемориал установлен в том месте, откуда 14 декабря 1992 года вылетел вертолет с мирным населением, женщинами и детьми. В память погибших в небо были запущены воздушные шары. Акуджмат хадаю дабш кадабар Охи шарбута вабахо каужма Вабахо грази дахбому хабар Ахуч квартаб жахра квартзой Аши хай хоил таги жинда Ajlish kvatsvertsna wakay shartsoy Ashama tutswitr shaka sambam Anatam shadam atatam shadam Khtıp hasa okyu barıf tishkirwa Zubara
14 декабря вечером в столице состоялась акция памяти жертв Ладской трагедии. Участники акции с зажженными свечами выложили на площади дату 14 декабря и число 87, а также возложили цветы. Акция организована Государственным музеем боевой славы имени Владислава Арзенба совместно с Управлением по делам молодежи и спорта администрации города Сухум и Ассоциацией молодежи Абхазии АПЭЙПШ. Мы обязаны помнить эту печаль и нести эту память в сердцах своих. И передавать будущим поколениям во имя мира, во имя того, чтобы такие случаи, такие события не происходили ни в нашей стране, ни по всей нашей планете. Каждый год совместно с Управлением по делам молодежи и спорта при администрации города Сухум и Ассоциацией молодежи АПЭЙПШ мы совместно проводим много акций, посвященной нашей тематике. И сегодня мы эту акцию проводим совместно с ними. Мы привлекаем молодежь, чтобы они передавали из уст в уста и сохраняли эту память. И молодежь, в том числе, просто не должны и никогда не забудем эту дату в своей жизни. К другим новостям. Действующий глава Приднестровья Вадим Красносельский победил на выборах президента республики, получив, по данным ЦИК, 79,4% голосов, сообщает РИА Новости. Седьмые по счету выборы главы республики прошли 12 декабря. В голосовании приняли участие более 144 тысяч местных жителей. На выборах были зарегистрированы два кандидата в президенты: действующий президент республики Вадим Красносельский и житель села Гыртоп Григориапольского района Сергей Пынзарь. Президент Аслан Бжания поздравил Вадима Красносельского с переизбранием на пост президента Приднестровской Молдавской Республики. Переизбрание на высший государственный пост демонстрирует высокое доверие граждан Приднестровья. В Республике Абхазия уделяют важное значение абхазо-приднестровскому сотрудничеству, отмечается, в частности, в поздравлении главы государства. Аслан Бжания выразил уверенность, что сотрудничество и далее будет конструктивно развиваться на благо народов двух стран. Вадима Красносельского поздравил и спикер Народного собрания Абхазии Валерий Кварча. Ваша победа на прошедших выборах стала убедительным подтверждением вашего авторитета, ярким свидетельством высокого доверия и поддержки граждан Приднестровской Молдавской Республики, говорится в частности в поздравлении. Начальник мобильного многофункционального госпиталя Минобороны России Абдулмеджид Магомедов на брифинге в Сухуме подвел итоги работы госпиталя за 5 месяцев. Российский военный госпиталь работал в круглосуточном режиме с 18 августа по 13 декабря. Все пациенты уже выписаны из госпиталя, предварительно получив рекомендации на дальнейшее лечение. А отъезд медиков запланирован на четверг, 16 декабря. Еще по прибытии в Абхазию мобильный многопрофильный госпиталь и Министерство здравоохранения определили порядок взаимодействия, систему маршрутизации и распределения ковид-больных в республике, исходя из эпидемиологической обстановки. За 5 месяцев было принято более 2000 человек. Из них амбулаторно около 1500, стационарно 649 пациентов. Больные в основном были средней степени тяжести, и тяжелые тоже поступали. Доставка осуществлялась из других лечебных учреждений. И на скорой к нам подвозили. На этот раз больные были тяжелые по сравнению с прошлым разом, когда мы находились в Республике Абхазия.
В госпиталь попадали и вакцинированные пациенты, однако заболевание у них протекало намного легче, чем у непривитых. По поводу вакцинации могу сразу сказать и уверенно, с учетом того, что мы увидели своими глазами, когда мы принимали больных, лечили в нашем госпитале, применительно в Республике Абхазия. Вот с уверенностью могу сказать, дорогие жители Республики Абхазия, прививайтесь. Те люди, которые к нам обращались, те люди, которые у нас стационарно лечились, привитые, у них лечение протекало намного по количеству дней, койко-дней короче, чем у других. В реанимацию не попадали. В общей палате в течение недели, 7 дней мы их вылечивали, отпускали домой, без осложнений. Наша профессия особенная, говорит Абдулмеджид Магомедов. Во-первых, мы военнослужащие, а военная служба никогда не была легкой. Во-вторых, медики, а это двойная ответственность, патриотизм и призвание. Мы выполнили свою работу и возвращаемся на место постоянной дислокации в Ставропольский край, добавил начальник госпиталя. Могу сразу сказать, что мы выполнили свою миссию. Мы люди военные, мы носим погоны. Есть команда, мы команду выполняем. Абдулмеджид Магомедов призывает граждан Абхазии соблюдать элементарные меры предосторожности, носить маску, соблюдать социальную дистанцию и не собираться в местах массового скопления людей. Единственное, хочу акцентировать внимание, попросить всех людей, которые здесь проживают, и гостей, которые будут приезжать в Республику Абхазия, чтобы они соблюдали меры профилактики. Вы знаете, что заболевание, оно очень коварное, протекает очень тяжело. Не смотрят, в каком возрасте, откуда он приехал, в каком он звании, какой он должности. То есть соблюдать все меры, которые доводят Минздрав в Республике Абхазия и по всему миру. Тогда, я думаю, мы победим это заболевание. Российские медики уже 2 раза за пандемию были в Абхазии для помощи в лечении пациентов с коронавирусной инфекцией. В лабораториях полевого госпиталя было проведено свыше 10 тысяч различных клинических исследований, в том числе более 4 тысяч ПЦР-тестов и около 2 тысяч обзорных рентгенограмм грудной клетки. Сария Кварцхеля, Инала Гухава, Алексей Баструков, Абхазское телевидение. Между тем, в Ткварчале в связи с ухудшением санитарно-эпидемиологической обстановки объявлен карантин. По всему району закрыты учреждения, в том числе школы и детские сады. О том, как соблюдается карантин, в репортаже Эсмы Голанзе. Практически опустел и без того немноголюдный Ткварчал. Здесь работают только жизненно важные объекты – магазины, аптеки, хлебзавод. Все учреждения, в том числе образовательные, закрыты. Из-за всплеска заболеваемости COVID-19 с 13 по 20 декабря по всему Ткварчалскому району объявлен локдаун. Коронавирусной инфекцией здесь болеют практически в каждой семье. Очень сложная ситуация в городе. У нас за 1,5 года такой ситуации, видимо, не было. Но хочу сказать, сразу подчеркнуть, мы очень непослушные, незаконопослушные. Люди не понимают иногда, что сами делают. У кого-то свадьбы, кто-то кого-то хочет похоронить пышно. В четверг мы посовещались, штаб посвящался, мы решили на карантин на неделю. Ну, достаточно не хватило. Вот. И сегодня с понедельника опять на неделю на карантин. Хотим безопасить, хотим, чтобы учебный год чтобы закончился достойно. Если мы так пойдем, то у нас в 4-й школе в городе подтвержденных много, и учителя, и детей. Посмотрим, до понедельника у нас карантина. Я надеюсь, что пойдет на спад. Более 120 положительных ПЦР-тестов за 5 дней. Для Ткварчалского района это много. ЦРБ продолжает принимать пациентов. Многие из них на 3-й и 4-е сутки тяжелеют. Мест в больнице не хватает. На днях планировалось открытие нового здания ЦРБ. Однако из-за ухудшения эпидситуации переезд пришлось отложить на неделю. У нас ведется амбулаторное лечение на дому, которые не транспортабельные пациенты. Наши медсестры круглосуточно при вызове ездят на дому, оказывают внутривенные, внутримышечные манипуляции. А также амбулаторное лечение проходят более 40 пациентов, дневной стационар. На стационарном лечении находятся сейчас на данный момент, стационар рассчитан на 15 коек, но у нас лежит 17 пациентов. Мы уже в коридоре поставили койки и стационируем больных. Сказать, что болеют только возрастные пациенты, такое заключение невозможно дать. Болеет и молодежь.
Что касается медикаментов, по словам Лали Гаргулия, больница обеспечена ими в достаточном количестве. Тхуарчалская ЦРБ тесно взаимодействует с другими медучреждениями республики. Врачи больницы благодарят за помощь и поддержку администрацию района и медиков ковид-госпиталей. Когда у нас пациенты тяжелеют, и у нас всего 6 точек кислорода, проточного кислорода, они никогда нам не отказывают. То есть мы всегда как бы взаимодействие у нас, и мы отправляем тяжелых пациентов реанимационных с поздней обращаемостью в Гудаутский госпиталь, в инфекционную больницу. У нас с этим проблем нет. Всего в пункте вакцинации ЦРБ привилось 550 человек. Если сначала население прививалось довольно активно, то вакцинация последних месяцев вялотекущая. Медики вновь и вновь обращаются к населению с призывом защитить себя и окружающих. Вакцинация – это единственное спасение на данный момент, которое может нас вывести из этого кризиса, который у нас сейчас. Призываем все население вакцинироваться. Младший и средний медперсонал, низкий им поклон, они работают на износ. Сутки дежурят здесь, и следующие сутки едут в Гудаутский госпиталь на дежурство. Я не знаю, стараемся. Большое им спасибо. Выдерживают. Вот работают из последних сил. Уже ни у кого не возникает сомнений в том, что коронавирусная инфекция очень опасна и может коснуться каждого. Если достаточное количество людей благодаря вакцинации выработает иммунитет, распространение болезни может приостановиться. Кто-то служит, несет ношу, а кто-то относится просто так и считает, что это нет такой болезни. Нет этого болезни, это придуманное. Вакцины не хотят делать, вакцинируемся мы очень плохо. У нас примерно 600 человек сегодня вакцинированных. Значит, тестировано около 4000 человек в городе. 1100 человек уже переболели. В штабе приняли решение ввести в обязательном порядке вакцинироваться бюджетных организаций, работников бюджетных организаций. То есть мы отдали это собрание. Собрание, думаю, доработают и дадут нам такую возможность. Вирус продолжает распространяться, ежедневно уносит жизни. Каждому из нас стоит задуматься о последствиях нашего беспечного отношения к болезни. Ведь именно от нас самих зависит здоровье наших близких. Эсма Гуланзе, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. В акватории Абхазии начался ежегодный сезон по вылову хамсы. С наступлением осени различные виды рыб после летнего нагула в Азовском море начинают миграцию через Керченский пролив в Черное море. Обычно путина начинается в конце декабря, но в этом году из-за климатических условий она сдвинулась на пару недель. О том, сколько уже выловлено хамсы и каким правилам улова должны придерживаться рыбодобывающие предприятия, расскажет Дениза Герге. Путина хамсы в акватории Абхазии в этом году началась 7 декабря. На основании положения о рыболовстве Кабинетом министров были приняты постановления об общем допустимом улове, норма которого в этом году составляет 30 тысяч тонн. При этом за неделю улов хамсы уже составил 5 тысяч тонн, что дает надежду на хорошие показатели в этом году. Общедопустимый улов в этом году составил 30 тысяч тонн, рекомендуемые квоты 25 тысяч тонн. Мы распределяем согласно рекомендуемым квотам. Распределено уже порядка 15,5 тысяч тонн между предприятиями. Всего в Абхазии 8 рыбных предприятий, 5 в Ачамчирском районе и 3 в Сухуме. Между ними и распределяется рекомендуемая квота, которая предоставляется при внесении аванса в размере 30%. В этом году в бюджет государства уже поступило больше 8 миллионов рублей. Перед началом путины экологами была проведена разведка моря. Рыболовство в Абхазии проводится под контролем Госкомитета по экологии. В этом году правила о рыболовстве изменились. Там, где реки впадают в море, лов запрещен. В предыдущие годы мы пользовались правилом 1969 года советского образца, советского периода. От мыса Пицунды до государственной границы с Россией по реке Псов лов хамсы нашими фрахтованными кораблями будет запрещен. Почему? Потому что эти места считаются, Гагаринский банк считается основным местом, где проводит свою жизнь, что ли, азовская хамса. В акватории, Ачамчирском акватории от устья реки Алызга до государственной границы, это тоже зона
особо охраняемая. И там тоже ловить рыбу практически запрещено. Однако, по словам Савелия Чистанава, в зависимости от ситуации правила лова в устье реки можно изменить. В Госкомитете по экологии создан штаб рыбной путины. Регулярно проводятся рейды, нарушения будут пресекаться. Следует отметить, что ближе, чем на 500 метров от берега запрещено ловить рыбу. Суда нарушителей будут выплачивать штраф в размере 3000. Кроме того, после 2 подобных нарушений сейнеры отстраняются от лова рыбы на 3 дня. И поэтому капитаны судов стараются не нарушать правила. Как утверждают экологи, сейнеры ловят рыбу только кошельковым способом. Сеть кошельковый невод, он только приспособлен для ловли хамсы. Другая рыба практически не попадает. Но если в качестве прилова, и в правилах это отражено, в качестве прилова допускается там 1% иной рыбы, но не осетровые, не камбала, потому что эти донные рыбы сюда в толще воды не приходят. В случае хорошей путины экологи вправе увеличить заявленную норму на улов рыбы. По словам специалистов, экспорт сырья для бюджета страны не представляет большой прибыли. Поэтому уже больше 2 лет рыба не вывозится. Сырье перерабатывается в муку и рыбий жир. Готовая продукция вывозится в Турцию и Россию. В прошлом году было мало рыбы, что стало одной из причин невыполнения бюджета Ачамчирского района. Но в этом году, по словам специалистов, начало путины прогнозирует хорошие результаты. Дениза Герки, Алексей Баструков, Абхазское телевидение. Сотрудники Государственной инспекции по маломерным судам МЧС и погрануправления ФСБ России в Абхазии провели совместный рейд в акватории городов Новый Афон и Гудаута. Об этом сообщается на сайте МЧС. Была также осмотрена и прилегающая береговая полоса. В ходе проверки были досмотрены несколько маломерных судов на предмет их технического соответствия установленным стандартам, а также судовая документация. По словам сотрудников ГИМС, грубых нарушений в ходе рейда не выявлено. Абхазию ждет большой поток туристов на новогодние праздники. По опросу абхазских ательеров и российских туроператоров, рост бронирования ожидается после 15 декабря. Многие объекты размещения уже приостановили бронирование на новогодние праздники, сообщает пресс-служба Минтуризма Абхазии. Цены на туры в Абхазию на Новый год у российских туроператоров варьируются от 25 до 35 тысяч рублей на двоих. Наибольшим спросом и популярностью новогодние праздники пользуются Гагра, Новый Афон и Сухум. На данный момент бронирование на новогодние праздники в Абхазии составляет более 50%. Начальник управления капитального строительства Тимур Агарба прокомментировал появившуюся в соцсетях информацию о том, что Гумистинский мост находится в аварийном состоянии. По его словам, мост находится в таком состоянии уже много лет. Кроме того, через пару лет начнется строительство нового моста. Для этого проектирования была расчищена территория с 2 сторон. Оголившийся пролет и смутил пользователей социальных сетей. Сима Аргун продолжит тему. Накануне в соцсетях распространилась информация о том, что Гумистинский мост находится в аварийном состоянии. Выложено было вот это фото. Однако, как отметил начальник управления капитального строительства Тимур Агарба, подобная картина не менялась здесь почти 30 лет. На фотографии изображена опалубка, которая была смонтирована в 1994 году, чтобы залить монолитный пролет со стороны Эшеры. И со стороны Сухума, и со стороны Эшеры мост был взорван. Во время войны движение осуществлялось там по временной схеме какой-то, и в 1994 году пролеты были залиты. То есть эта опалубка с 1994 года, ее никто не снимал. Сейчас, так как проектируется новый мост, была расчищена территория с 2 сторон, этот пролет оголился, и эта картина уже снизу наглядно просматривается. Проект Гумистинского моста был создан в 1929 году. Строительство началось в 1932. Активное строительство прекратилось в годы Великой Отечественной войны, а уже в 1947 году работы продолжились. Использовался труд немецких военнопленных. В годы грузино-абхазской войны мост являлся разделительным рубежом по Гумистинскому фронту. Здесь надо отметить, что еще в 1982 году мост был признан аварийным. Об этом говорят специалисты, работавшие в отряде «Мостострой» еще в советское время. Однако документально это нигде не подтверждено. Об аварийности моста я сегодня общался с
специалистами, которые работали в отряде «Мостострой» еще в советское время и после войны этот отряд возглавляли. Они говорят, что еще в 1982 году мост был признан аварийным. Документально у нас ничего не сохранилось, но исхожу из того, что они сказали. На следующей неделе в Абхазию приедут специалисты со спецоборудованием, чтобы проверить мост на его безопасность. Сейчас мы попросили ту же проектную организацию «Петромоделинг проект» на новой неделе приехать сюда с оборудованием новым, там лазерный дрон, и обследовать существующий мост для того, чтобы они хоть какие-то рекомендации дали. Возможно, будет там светофор стоять, реверсивное движение или грузовым автомобилем одновременно на мосты заезжать нельзя. Будет какое-то предписание уже на новой неделе они приедут, я думаю, в течение недели отработают материал, и что-то у нас уже будет какая-то картина ясна. Будем давать предписание ГАИ или Абхазавтодору для того, чтобы или светофоры поставили, или какие-то там информационные знаки. И сегодня мост является стратегически важным объектом. Необходимость строительства нового моста возникла уже давно. Существующая сейчас конструкция сильно устарела и может быть опасна. В 2016 году в инвестпрограмму были заложены средства на проектирование нового Кумистинского моста. По каким-то, по ряду обстоятельств проектирование на стадии инженерных изысканий было остановлено. Но сейчас уже у нас проектирование продолжилось. Буквально в 2020 году новая субподрядная организация, это Петромоделинг проект, московская проектная организация, уже на новой неделе нам привезет, еще не полный пакет всей проектной документации. Мы планируем, что после январских каникул, январских праздников 2022 года уже полная проектно-сметная документация уйдет на экспертизу в Российскую Федерацию. По словам специалистов, реконструкция существующего моста невозможна, пока не будет построен новый, так как альтернативная дорога через Нижнюю Ишеру также является аварийной. Нет никакой альтернативы. Мы не можем остановить движение. Единственное, через неделю будем полную картину иметь, что с этим мостом. Можно ли по нему ездить или немного придется ограничить движение. По предварительным прогнозам, строительство нового Гумистинского моста начнется в 2023 году. Длина сооружения составит 280 метров. Его построят на расстоянии 70 метров от нынешнего моста. После строительства нового моста старый будет закрыт на реконструкцию. Сима Аргун, Лаура Капш, Раму Камке, Абхазское телевидение. РУП «Черноморэнерго» сообщает, что в среду 15 декабря с 11 до 12 часов будет отключена высоковольтная линия Шишелети-1 в связи с ремонтными работами. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в среду 15 декабря в Абхазии ожидается переменная облачность без осадков. Температура воздуха ночью 5-10, днем 11-16 градусов. Температура морской воды 14 градусов. На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.